Мои глаза в тебя не влюблены. Они твои пороки видят ясно. А сердце ни одной твоей вины не видит и с глазами не согласна. Ушей твоя не услаждает речь, твой голос, взор и рук твоих касанием. Прельщая не могли меня увлечь на праздник слуха, зрения, осязания. И все же внешним чувствам не дано ни всем пяти, ни каждому отдельно уверить сердце бедное одно, что это рабство для него смертельно. В своем несчастье одному я рад, что ты мой грех, и ты мой вечный ад.